Мы находимся на аэродроме Школьной, где базируется основная часть сил авиационного компонента. Здесь представлен с американской стороны самолет P-3 «Орион», с немецкой стороны самолет Си-160, с нашей стороны вертолет Ми-14. Остальная часть авиационного компонента находится на штатных аэродромах в месте базирования САКИ, также Кульбакина и на борту корабля, который сейчас находится в море. Задачи связаны с проведением разведки, задачи связаны с наведением сил, задачи связаны с выброской десанта, также с отработкой противовоздушной обороны и обеспечением кораблей в море. сегодняшний день у нас по легенде мы уже имеем информацию о нападении трех, э, трех судов с пиратской стороны. Они находятся сейчас в море, захвачены ими, соответственно, эти морской контингент должен их сейчас найти. А для того, чтобы он их нашел, потому что у них нет этой видимости, работает именно авиация. Поэтому то спокойствие на аэродроме, которое происходит сейчас, это только видимое спокойствие, потому что летчики находятся именно внутри всех самолетов, готовятся к вылету согласно установленного графика и приказа, которые им дадут. Мы uh, будем работать в тесном взаимодействии с подразделениями, которые находятся непосредственно uh, на море и uh, на земле, получая от них uh, непосредственно указания по сбору той или иной информации. И для того, чтобы предоставлять уже полноценную картину, ситуации и обстановки на море и на земле для тех подразделений, которые запрашивают ту или иную информацию. Добро пожаловать на наше воздушное судно. Это Си-160, который был построен в 1971 году. Самолет на самом деле очень многофункциональный и могут выполнять различные задачи, в частности, оказание гуманитарной помощи, оказание поисково-спасательной операции, десантирование и так далее. Uh, on the paratroops you can carry up to 80 paratroopers, depending on the, the weight they have. And we are basically here for sea breeze and supporting the Ukrainian paratroopers and deliver them into the, the exercise they do.

И после этого нам была предоставлена возможность с нашими украинскими коллегами совершить э, полет на э, очень низкой высоте, э, что практически невозможно делать в Германии. Поэтому мы очень-очень благодарны нашим украинским партнерам э, за то, что они предоставили нам такую возможность. Сегодня наш день ознаменован нашим сотрудничеством, которое мы достигли на сегодняшний день в первый раз на этих учениях американский самолет п 3 будет работать в тесной связке в сотрудничестве с фрегатом Сагайдачным, который будет осуществлять его наземный контроль отдавать рекомендации и давать направления, по которым самолет должен действовать. Years, more more На протяжении 16 лет наши учения приобретают все более сложный и более комплексный характер. This is a и это является подтверждением того, Navy, Navy, friend, что руководство военно-морских сил Украины в частности, в лице адмирала, являются профессионалами самого высокого уровня. Он должен сказать, что он, несмотря на его такой юный возраст для адмирала, он выполняет свою работу на самом высоком уровне.